три основных фреймворка, с которыми столкнулась лично, то есть Xamarin, как раз в той же очередности, в которой мы оборачивали наше нативное SDK. Xamarin, Cordova, React Native и Vue Native, так как они похожи. Xamarin позволяет писать приложения, которые действительно при написании общего интерфейса будут выглядеть полностью нативно под iOS, Android, как будто бы писали два отдельных приложения нативно на Java или Objective-C. Также его преимущество в том, что если нужна сложная логика, то есть бэкэнд какой-то, бизнес-логика, то .NET предоставляет огромную возможность реализовать там, я дальше об этом расскажу. Далее, Xamarin, как и в принципе все остальные эти фреймворки, позволяет использовать нативные библиотеки, так как всегда может возникнуть ситуация, когда кода не хватает, который интегрирован в эти фреймворки, и нужно использовать какие-то нативные библиотеки или какой-то функционал из нативных библиотек. То есть в Xamarin, конечно, можно заморочиться и самому написать обертку, но проще использовать уже реализованный механизм создания библиотек привязок. Собственно, Xamarin основан на Mono. Это проект, который является open source реализацией .NET фреймворка, но для выполнения .NET приложений на множестве разных платформ, в том числе интересующие нас iOS и Android. Он предоставляет множество возможностей, включая библиотеки классов. Он поддерживает, собственно, стандарт .NET, те же Common Language Runtime, Common Language инфраструктуру. За счет этого есть и тот же сборщик мусора, хотя для Mono писался отдельный, но он ни в чем не уступает сборщику мусора .NET или виртуальной машины Java. Поддерживает базовые библиотеки классов .NET, практически все. Но при этом в нем реализованы библиотеки, которые поддерживают нативные SDK, API и элементы пользовательского графического интерфейса нативные. Не только iOS, Android, а остальных платформ, но в данном случае iOS, Android. Mono Runtime позволяет компилировать и во время выполнения, и отложенно, и даже полностью статически, хотя это поддерживается из интересующих платформ в iOS, то есть не везде это возможно, но все же это поддержано в Mono, да. Также приложения Mono могут использовать неуправляемый код за счет Interop Services. И, собственно, на основе этого реализованы вот эти вот библиотеки привязки, за счет которых можно использовать нативные библиотеки iOS и Android. Собственно, как использовать нативные библиотеки, то, что я делала для наших нативных SDK. Для начала создаются библиотеки привязок, куда добавляются ссылки на нативные библиотеки и на все зависимости, особенно это касается Android. В Android для всех библиотек и их зависимостей указывается build action, а в iOS в атрибутах сборки указываются параметры и именно линкуется нативная библиотека. Затем для iOS также с помощью, по крайней мере, это наиболее удобный способ, с помощью Objective-SharpEye генерируется описание API и структур и перечислений буквально вот из командной строки. Единственное, что, то есть,
эти файлы генерируются на основе хедеров нативной библиотеки или фреймворка, но после генерации необходимо проверить их на соответствие и правильность, особенно методы и свойства, которые помечены атрибутом verify. То есть сам SharpEye как бы говорит, что он не уверен в том, что он правильно это транслировал в C#. И действительно бывает, что методы без параметров из Objective-C транслируются как свойства в C#, и не всегда они должны быть свойствами. Иногда это действительно методы, которые должны выполняться как методы. Тогда нужно просто менять код C#, который был сгенерирован, и дальше подключать эти файлы в библиотеку привязки. Что касается зависимости Android, есть такое ограничение Xamarin в том, что если проект библиотеки нативно является архивом, то есть файлом AR, и он зависит от каких-то других AR, то для каждого AR, от которого он зависит, нужно создавать свою библиотеку привязки, и тогда возникает вопрос, стоит ли, возможно, не стоит использовать в целом Xamarin или искать альтернативы этой библиотеки, или, возможно, уже есть реализованные пакеты в Xamarin, то есть можно найти то, что они уже созданы в библиотеке привязки, и использовать уже готовые. Основные возможности интерфейса — это то, что я говорила, пишется один интерфейс, причем пишется он с помощью XML-файлов, что предоставляет достаточно большую возможность и гибкость дизайна, и при этом вот относительно разработчиков C#, он родной для тех, кто использует WPF, но, конечно, он немножко менее гибкий и предоставляет меньше возможностей стилизации и кастомизации, чем WPF. Но все же достаточно удобный и вот относительно похож на создание пользовательского интерфейса в Android, нативном Android. Также реализация кроссплатформенности. Даже если есть какой-то код, который нужно по-разному реализовывать в отдельных платформах, но его немного, то есть очень удобный механизм, собственно, я его использовала, это служба зависимостей. То есть пишется общий интерфейс, который потом используется в общем коде, а под каждую платформу регистрируется и реализуется класс, который реализует этот интерфейс. И, собственно, в общем коде потом с помощью службы зависимостей получается объект типа этого общего интерфейса, и сама служба в зависимости от платформы вставляет, возвращает реализацию нужной платформы, которую мы написали. Достаточно удобно, и за счет небольшого количества кода как бы скрыто идет реализация из нужной платформы. Итак, из основных плюсов Xamarin можно выделить то, что в нем наиболее покрыто и интегрировано наибольшее количество SDK мобильных, API и элементов нативных, как раз за счет Mono. Также достаточно удобный механизм использования нативных библиотек, то есть привязка библиотек на Java, Objective-C, Swift и в том числе C++. Нельзя умалять возможности C#, то есть это современный язык со всеми возможностями, тоже динамическое программирование, параллельная разработка, функциональное выражение, дженерики, много всего. Библиотека базовых классов, которая предоставляет множество возможностей по сериализации, работа с вводом-выводом, работа с XML и, действительно, все, что в .NET, то есть если есть опыт разработки под .NET, и логика предполагает, что .NET будет очень хорошим решением, то Xamarin
очень хороший вариант для мобильных приложений. Visual Studio, то есть разработка в современной, удобной среде, которая просто помогает разработчику. И да, я вот соглашусь, что это частично минус, потому что особенно в контексте Xamarin обновление, ну, я дальше об этом скажу. Кроссплатформенность, ну, в принципе, это плюс всех этих трех фреймворков. То есть пишется одно приложение, меньше затрат времени, затрат ресурсов, а на выходе и iOS, и Android. И XML конфигурирование, то есть кроссплатформенность. XML. Ну, на самом деле, не совсем. В контексте Xamarin с помощью XML они позволяют, допустим, нужно привязать нативную Java библиотеку, но из нее нужен один класс. И вместо того, чтобы привязывать и оборачивать в C# всю библиотеку, можно просто за счет XML файла конфигурации указать, что нужен этот конкретный класс, и все остальное не инклюдить. И также точно привязка системных библиотек. Можно указать, что из системной библиотеки нужна только какая-то определенная функциональность, что позволяет оптимизировать. Ну, это другой вопрос. Но, тем не менее, он почему-то везде активно используется. Да. Можно, но за счет визуализации тут больше удобства. Именно посмотреть, как оно будет на iOS, Android, то есть тоже свои плюсы. И основные минусы, это так как все-таки это не нативное, то размер приложений, соответственно, больше, и нужна оптимизация в любом случае. И для каких-то очень высокопроизводительных приложений оно не подходит, или где много сложной анимации. Задержки с обновлением платформ. Как раз вот минус Visual Studio и обновление фреймворка. То есть я столкнулась с тем, что в Java вышел новый DEX-компилятор D8, и пришлось достаточно подождать, пока его добавили в Visual Studio для Xamarin, то есть просто проекты с поддержкой Java 8 не собирались. Либо приходилось использовать какие-то костыльные решения, что тоже не есть хорошо. Не, вообще не было. То есть долго полностью он просто не было его поддержки, было очень много запросов к Xamarin по этому поводу, и они пилили, пытались, но вот выпустили только в 19-й студии. И то они сначала выпустили это на Windows, и только где-то спустя месяц это добавили и в Visual Studio под macOS. Нет, назад. Я не договорила. Также очень много open-source библиотек с нативным функционалом, именно нативные. То есть, чтобы их использовать в Xamarin, все-таки придется писать те же библиотеки привязок. Это не то же самое, что просто подключить готовую библиотеку. Также ограниченность сообщества и документации – это то, с чем я столкнулась, когда если возникает какая-то очень специфическая проблема, а учитывая, что это все-таки обертка над нативностью, то бывают, особенно когда идет привязка к какой-то нативной библиотеке, в том числе наша с работой с оборудованием, с видео, некоторые проблемы очень сложно отловить, очень сложно понять, решить. И, скажем так, сообщество не помогает, и в целом ты один на один с проблемой, и приходится долго и нудно решать ее самому. Да. Ну, Xamarin, я столкнулась с ним ранее, но тогда он был еще очень сырой, выглядел совсем по-другому, да.
Ну, я поняла, примеры уже на Xamarin вы имеете в виду. Ну, наиболее сложности возникло с Android, потому что их механизм конфигурации, как раз вот недостаток документации толком нигде не было описано, именно пришлось самому вручную догадываться и разбираться, что из Android нужно очень много всего выбросить, чтобы он нормально сгенерировалась привязка для нашего SDK. Потому что нет, там все-таки Java и Sharp, они достаточно отличаются, и когда очень много кода, очень много сложного кода, то генерация, скажем так, работает с большими проблемами. То есть изначально при первой попытке собрать было несколько тысяч ошибок. И уже потом удалением ненужного, то есть по сути из нашего SDK нужен был только один класс и один интерфейс, удалением ненужного получилось, что все собралось и все получилось. Обновления ломают сборку проекта, это как раз тот же минус Visual Studio, то есть обновляется фреймворк, обновляется Visual Studio, и приходится разбираться с проблемами компиляции, почему оно перестало собираться, что они поменяли у себя внутри. Ну, несколько месяцев. Но я же говорю, самое длинное это вот именно разобраться. То есть дальше написать примеры было делом очень быстрым. В принципе, разработка под Xamarin удобная и простая. Cordova – это кроссплатформенный фреймворк для написания мобильных приложений на базе WebView. То есть, если есть какой-то готовый сайт или возможности верстать или какая-то уже готовая верстка, то очень легко можно взять готовый сайт или какие-то наработки, какие-то библиотеки и просто перенести их в виде мобильных приложений. Также в данном случае удобно то, что можно использовать множество JS-фреймворков для веб-разработки. В том числе, в отличие вот от Vue Native, который по сути является надстройкой над React Native, Cordova позволяет полноценно использовать Vue.js. И, собственно, если есть какой-то проект на Vue.js, то можно часть кода взять оттуда. Для того, чтобы использовать какой-то нативный функционал или нативные библиотеки, в Cordova предусмотрен механизм плагинов. То есть нужно все-таки в Cordova минус в том, что нужно больше знать нативные языки, то есть Java, Objective-C, чтобы написать плагин, в отличие от Xamarin, там, где, в принципе, он практически большую часть работы делает за вас. То есть сам генерирует обертку на Sharp. Интерфейс, в принципе, ну, веб-сайт – это веб-сайт, но тут с возможностью добавления нативного функционала, нативных каких-то элементов и без элементов управления веб-браузера и без виде именно как бы нативного приложения. Но это накладывает и минусы, потому что WebView не всегда удобен, и вот лично я столкнулась с тем, что у него достаточно необычный контекст, и видео поверх него рисуется странно, и он не совсем очевидно реагирует на изменение ориентации экрана. Но в целом для проектов, где именно нужно мигрировать в мобильное приложение сайт, то есть, причем особенно если сайт уже выглядит удобно для мобильного устройства, то это, по-моему, идеальное решение. То есть, особенно если есть возможности и, как говорил мой коллега, специалисты по верстке. То есть HTML, CSS, JavaScript, классика. Вот,
собственно, то, что я говорила, то есть миграция уже готового сайта и повторное использование. Плюсы. Собственно, HTML, CSS, JavaScript, то есть классическая веб-разработка. И если уже есть какие-то наработки, то это очень удобно. Использование готовых фреймворков JavaScript под веб, именно не под нативные какие-то там обвертки, а просто вот обычных веб-фреймворков, с которыми любой вебер сталкивается. Быстрая миграция сайта под мобильные платформы, поддержка, кроссплатформенность, это плюс у всех этих фреймворков, и достаточно удобный механизм плагинов и конфигурации плагинов, кроме проброса событий. То есть вот с событиями у них как-то не сложилось, это делается действительно какими-то костылями, а в остальном просто описываются нужные методы, и потом из JavaScript получается к ним доступ, как будто это просто пакет NPM или там, их плагин. И минусы — это то, что я говорила, WebView и его особенности. Это нужно осознавать и к этому быть готовыми, и не для всего это подойдет. Использование нативных SDK через плагины, то есть очень мало нативного функционала или элементов уже интегрировано в Кордову, и, скорее всего, если много нативного функционала планируется использовать, Кордова не подойдет, потому что нужно будет все вручную оборачивать в плагины, а это опять-таки знание Java, Objective-C, и вручную все это писать и конфигурировать. И менее нативный в сравнении с Xamarin как раз за счет того, что меньше нативных возможностей и SDK внутри, и тот же WebView, который уже уменьшает возможность нативности. Это скорее нативный веб-браузер в виде мобильного приложения. React и Vue Native. Я их решила запихнуть в одну категорию, потому что Vue Native — это, по сути, тот же React Native, только с Vue стилем написания кода. Он работает через взаимодействие потока JavaScript, среды выполнения, и нативной среды выполнения. В принципе, наверное, он подойдет больше всего, если есть уже сайты на React или есть какие-то наработки кода с использованием React.js. Возможно, уже есть опыт работы с React.js, в принципе, он к нему близок, и React стиль написания кода, то есть это чистый JS без какого-либо там HTML, CSS стилей, все доступны, все преимущества React.js, то есть компоненты, состояние, передача параметров за счет props, и в принципе во Vue Native то же самое. Использование нативных библиотек подобно Кордове, только единственное, если в Кордове у них свой механизм плагинов, то React Native использует просто нативные NPM-модули. Для этого используются классы, наследуются классы, которые реализованы в React, и реализуются нужный нативный функционал, который потом можно будет использовать в JS, вызывая как JS-методы. Также, точно как и в Кордове, тут нужно знать нативные языки Java, Objective-C или Swift, потому что весь нативный код нужно все-таки наследоваться и написать на нативных языках. И вот в React намного удобнее они продумали механизм событий, то есть у них свой отдельный механизм событий, который именно родной, нативный, то есть как нативные события пробрасываются. Интерфейс, собственно, близок к веб-интерфейсу React Native.
React Vue, но вот больше с элементами native, то есть он не выглядит как в Xamarin именно вот как будто голые нативные элементы. Он стилизирован, но все равно внутри это более... Нет, это Android. Но более нативный, то есть элементы больше, чем в Cordova, нативных элементов уже интегрировано в React Native, и больше функционала интегрировано, и больше пакетов уже реализовано. Хотя, опять-таки, среди минусов то, что много устаревает, много не поддержано, или просто заявлена поддержка нескольких платформ, а на деле работает только на одной. Vue отличается тем, что, то, что я сказала, стиль разработки на Vue, то есть немножко больше разбиения, это тот же JavaScript, но уже немножко больше разбиения на саму верстку, стили и далее код. Но нативный модуль использует тот же, что и для React Native, и внутри оно все едино. Но в принципе и возможности остаются те же, что и в React Native, то есть те же компоненты, те же состояния, обработка пользовательского ввода удобная. И плюсы таким образом это возможность повторного использования кода из React или того же, который уже написан на JS, под React, или в React Native, или Vue Native, или Vue.js. Но вот Vue.js частично все-таки Vue Native ближе к React Native, чем к Vue.js. Надо было везде это добавить, кроме Xamarin. Нет, назад. React и Vue UI, то есть возможность писать красивые интерфейсы, так же, как и на React.js и Vue.js для веба. Стиль разработки дружественный для программистов на Vue, React.js, то есть если кому-то это близко, кто-то к этому привык и очень быстро и хорошо пишет в этом стиле, то все для них. Интегрируемые нативные компоненты, то есть все-таки по сравнению с Cordova немножко больше, но все-таки до Xamarin оно не достает. Тут меньше нативного обернуто и интегрировано уже в React Native, но все-таки по сравнению с Cordova это более нативное, чем Cordova. Очень удобная штука это то, что не нужно каждый раз перекомпилировать при изменении чего-то в JavaScript-коде. То есть по сравнению с той же нативной разработкой или Xamarin, если приложение собирается 5 минут, и ты сидишь просто ждешь, пока оно соберется, чтобы проверить свои правки, то тут это делается просто обновлением странички, и изменения тут же подтягиваются. Действительно преимущество. И, как я сказала, более нативная Vue в сравнении с Cordova, то есть тут минус все недостатки WebView. Если WebView не подходит по его особенностям, то здесь этого нету, но остается JS и остальные преимущества. И минусы – это все-таки недостаточность нативного функционала. Если много кода, который, особенно нативного кода, еще и различного под разные платформы, то все-таки лучше, наверное, использовать просто нативные приложения, а не пытаться сделать что-то общее из чего-то очень разного, и в итоге кода будет в 2 раза больше, чем если писать просто нативные приложения. Производительность тоже, вот она вроде бы получше, чем у Cordova, но до нативного не дотягивает. То есть, да, вот вы сказали, что движок JavaScript, он может быть и быстрее стал, и достаточно оптимизирован, но это все-таки не просто движок JS, а это движок JS, который взаимодействует с нативным потоком, и потери производительности из-за этого есть, то есть все равно нужно оптимизировать по сравнению с нативной разработкой. Нативной больше возможностей. Нестабильность, и это
действительно такой существенный минус, потому что React Native постоянно обновляется, постоянно из-за этого там что-то меняется, что-то не поддержано, или просто нужно переделывать, и также точно нестабильность модулей. То есть вполне возможно, что найдется модуль, в котором реализован нужный нативный код, но он будет работать не под все платформы, или он вообще не будет работать, или что-то поменялось в нативных платформах, и он перестал работать и просто устарел, а его не поддерживают, или его там написали начинающие разработчики на попробовать, и на самом деле он не совсем рабочий. И сложность использования нативных модулей — это то, с чем очень тесно я столкнулась, и, в принципе, далее коллега еще про это детальнее покажет это детальнее. Это то, что в отличие от Cordova, где можно сконфигурировать за счет XML-файла модуль полностью так, что добавляется в проект плагин, и все, он готов для использования, просто дальше используется плагин. То здесь нужно плясать с бубном, нужно не просто добавить плагин, его прилинковать, и дальше, если он использует какие-то нативные библиотеки, нужно еще добавить все их зависимости на эти нативные библиотеки, там настроить, все сконфигурировать, тот же манифест или запрос оборудования камеры и микрофона в iOS. Да, было. То есть нет. Проблема Xamarin в том, что читерское свойство автогенерации обертки нативной библиотеки все-таки неполноценно, это все-таки кто-то делает за тебя, и в принципе можно понять этот механизм генерации. То есть если есть метод, который в Objective-C возвращает какое-то значение, и он не принимает параметров, вполне возможно, его и нужно в C# сделать свойством, потому что просто в Objective-C он работает как свойство. Но, возможно, это метод, который именно должен что-то выполнять, а не быть свойством, и тогда его уже нужно переделывать в метод. Это, тут минимальная ручная. Но нет, в принципе, вот из того, что я генерировала, конечно, там кода было немного, но не очень много, пришлось проверять и переделывать. Буквально пару... При конвертации, наверное, все-таки у Xamarin, потому что... Но, с другой стороны, как бы этот недостаток Xamarin, он идет ему плюсом, потому что один раз ты заморочишься, сделаешь библиотеку привязки этих нативных библиотек, и потом ты можешь собранную DLL-ку, полностью портируемую, использовать где угодно, как обычно .NET сборку, как будто бы она написана на C#. Соответственно, и производительность там чуть получше. А здесь, да, вроде бы плагин писать проще, что ты просто берешь нативный. Но опять-таки, если в Xamarin не нужны знания того же Java и Objective-C практически, то есть, может быть, совсем на базовом уровне знания, там, как вообще платформы, в чем отличие, типа там iOS, там Android. Но все эти привязки, они делаются автоматически на уровне Xamarin, то есть ты ему скармливаешь какую-то нативную библиотеку, он тебе выдает DLL-ку, которую можно использовать в C#-коде как родную. То здесь нужно самому вручную на Java, на Objective-C описывать все эти методы, которые нужно потом использовать в JavaScript. Но с другой стороны, да, проблем там с тем, что оно что-то не так перетранслировало в JS, не возникает, потому что ты все это делаешь сам вручную. И дольше, соответственно. Собственно, вопрос риторический. Для каких-то конкретных случаев будет более удобным какой-то свой фреймворк. И вполне возможно, что очень много ситуаций, когда вообще самый лучший вариант — это просто писать два отдельных нативных,
как, например, мне кажется, в случае нашего SDK, там, где очень много работы с оборудованием, нужна высокая производительность. Но, тем не менее, как я говорила в преимуществах, есть ситуации, когда каждый из них проявляет свои лучшие стороны, а на недостатки можно закрыть глаза. Каждому выбирать себе свое, что по душе. У меня все. Да. Я думаю, React Native и Vue, так как у Кордовы она в целом не предполагает и не разрабатывалась как для того, чтобы делать прям нативное приложение. Это скорее, чтобы, если есть уже какой-то готовый веб-сайт, сделать из него мобильное приложение, как будто бы это не веб-сайт и нет элементов браузера, и, возможно, понадобится добавить какой-то нативный функционал, типа там обработку взаимодействия пользователя с мобильным устройством. Но это больше вот не про нативность, а про веб-разработку. А вот React Native, он чуть-чуть больше в нативность идет, но все-таки тут стоит учитывать, что он выгоден, когда интересуют возможности React.js, именно вот в эту сторону интерфейс смотрит. Или там есть, вот, как я говорила, есть сайт, который написан на React или Vue.js, есть какие-то уже наработки, которые можно повторно использовать в приложении под мобильные устройства. Полностью нет, конечно. То есть взять проект под React.js. Ну, зависит от того, какие пользовательские элементы пользовательского. Ну, да. Ну, понятно, конечно, есть ситуации, когда, как бы то, что я говорила, когда я говорила про Кордову, что в некоторых случаях Кордова удобнее, потому что она работает именно с обычными фреймворками JS под обычный веб, а не React Native и Vue Native, которые вот они, за счет того, что они ушли больше в Native, они отказались от вот этого просто JS под веб возможностей. И уже, да, если какие-то специфические компоненты, которые используют какие-то специфические JavaScript фреймворки, которых нет в React Native и Vue Native, то стоит смотреть в другую сторону. Ну, на самом деле, для JavaScript я использовала Visual Studio Code, поэтому это все как бы родственники. И там как бы есть и свои плюсы, но и много минусов. В том числе в последнее время очень все просело по производительности. Нет. Да. Там не фасад приложения на Java, как бы сам механизм и плагинов в Кордове, и нативных модулей в React Native подразумевает, что нужно с помощью их механизма, то есть наследуясь от их определенных элементов, описывать функционал. То есть это не обязательно там просто обертка, допустим, как я делала над каким-то SDK. Это может быть там реализация работы с камерой
просто отдельный код. Но все равно это нужно писать на нативном языке, чтобы потом использовать в JavaScript, потому что в JavaScript этого просто нету. Боль была во всех трех случаях, но, наверное, Xamarin был чуть попроще, потому что у меня был опыт работы с .NET. Но учитывая, что Xamarin и JS фреймворки сложно сравнивать, потому что вот именно разработка примеров, то есть конкретных мобильных приложений, она несравнима в Xamarin и в JS фреймворках, потому что в Xamarin это ближе скорее к .NET-овской разработке под Windows, то есть тот же WPF, который я упоминала, или там устаревший WinForms, то в JS это больше ближе вот к веб-разработке веб-сайтов, только вот на JS. Ну, да. Всем спасибо за вопросы.